Ектор його ролей неймовірно широкий від негідників до священників. такі подобаються жінкам, таких поважають міліція і податкова служба. Сьогодні ми розмовляємо з актором театру та кіно Єгором Пазенко. Єгор, ви. Как вы вообще относитесь к клише, когда вас то называли эпатажный блондин с голубыми глазами, то говорили, боже, стал такой душевный человек, когда сыграл настоятеля, отца Андрея. Так как нам теперь на вас смотреть? Какой вы в жизни? Вы знаете, я, честно говоря, очень рад, что на меня вообще обращают внимание, как на актера. И, честно говоря, для любого актера похвала, неважно, то роли сыгранные им отрицательного персонажа или положительного, если люди говорят и замечают эту роль, ну, конечно, это огромная похвала и радость для любого актера. Мне бы вы знаете, был период в моей жизни, действительно он такой был, когда-то уже, наверное, около 10 лет назад, когда персонажи, которых я играл, они не были действительно подонками. Ни одного подонка я, к счастью, не сыграл. Но это были такие, как принято говорить, отрицательные персонажи, острые, mm -hmm. можно сказать, злобные, там, не знаю, криминальные авторитеты, люди, которые идут на преступление ради каких-то определенных своих целей, но, к счастью, и это было мое твердое человеческое убеждение, не сыграл ни одной роли, где бы я был под лицом. И вот это для меня, наверное, самое важное. Вы приехали в Киев в этот раз на фестиваль православного кино Покров. Угу. Будете получать награду за фильм «Настоятель», когда вам предложили роль в сериале «Настоятель» да, Андрея. Да, да. Там да. же роль сложная, собственно, вы бывший бандит, играет роль священника, да, да. защищает свою пасту такими угу. неординарными методами, но людям, зрителям. Безумно нет. понравился этот образ. Да, я нет. знаю, что к вам обращаются отец Андрей, с нами сфотографируйтесь. Это означает, было, что да. сыграли было, попали и в десятку, есть. да? Даже батюшки в храмах. Ну, храм. И вы обращались к батюшке. Вы просили разрешения сыграть, не сыграть. Это было, да? Да. Было. Я расскажу с удовольствием. Почему сомневались играть не играть? Объясню. Во-первых, в моей жизни получилось как до того, как я сыграл эту роль, я тоже был удивлен, У меня был период, какой-то... Я теперь понимаю, почему. Но так произошло, что у меня не было ролей. Вдруг какое-то время предлагали опять то, что я уже играл. Uh -huh. Не было чего-то нового, что заставило меня по-настоящему гореть. Вы uh -huh. знаете, я человек достаточно, достаточно честный с собой. Стараюсь, но ну, стараюсь. И тоже могу честно сказать, иногда отказываюсь от каких-то ролей. Работаю, ну, потому что внутри себя я чувствую, что это не мое. Уже отказываетесь? Или всегда даже, когда, простите, не было на кусок хлеба, отказывались? Вы знаете, Если когда не было не на кусок хлеба, и не предлагали. Все-таки вот такой. Все Понимаете, говорит, да? так, угу. опять же, Господь все видит. Не угу. потому, что я этим кичусь, но я просто понимаю, что есть какие-то роли, которые я физически не хочу играть. Угу. Может быть, потому, что я уже что-то сыграл. Так что это за период, что вы ну, обращались к священнику? Вот расскажу вам да. про это. И дело в том, что я просто пришел к вере. Дело в том, что я поехал на святую Гурафу первой жизни у меня заболел сын, и так получилось, то есть каждый приходит, вы говорили, uh -huh. то что говорили, кто через год, кто-то через страдания, так получилось, что я м -м, пришел через uh -huh. страдания и любовь близкого. Мы говорим близко. о сыне Никите от первого брака, правильно? Нет, от первого брака у меня сын Степан, сын Степан, а сын Никита у меня второй. Будем вашей Да, сын Никита у меня второго брака, он вот сейчас uh -huh. здесь со мной, и также Настя и супруга uh -huh. моя, Алена, мы все вместе, всей uh -huh. семьей приехали в мой любимый город. На uh -huh. Афон с кем ездили? Вот, один, ну потому что, а, подождите, с Никитой, конечно, uh -huh. один, я просто Кремль сразу mm -hmm. подумал о семье, женщин туда нельзя, на Святую Гору. Mm -hmm. Поэтому мы ездили с Никитой, и после поездки на Святую Гору, приехав в Москву, раздался звонок. И мне говорят, здравствуйте, мы из Санкт-Петербурга, вас беспокоит, мы хотели бы очень вам предложить роль настоятеля. В фильме вот, мы хотим вам прислать сценарий. Ну, Во-первых, конечно, мне это было очень интересно, с другой стороны, mm -hmm. меня уже удивило то, что они предлагают мне эту роль без про. Знаете, очень часто в основном актеров пробуют. Конечно. Есть определенный кастинг, кастинг или... сейчас называется. Тут рождения. хотели именно вас. Да. И меня это, конечно, очень порадовало. И я говорю, давайте почитаем. Прочтя сценарий, почему я немного сомневался? Конечно, мне хотелось и сыграть такую роль, и сыграть человека, который в своей жизни действительно кардинально поменял на 180 градусов свою судьбу, жизнь, убеждение, веру. Но у меня была боязнь может ли такое быть на самом деле? Может ли человек, который действительно с криминальным прошлым, стать священником? Или же может этот человек ну, вообще внести что-то доброе? Угу. Возможно ли это? Доброе угу. да. Но угу. может ли человек вообще стать священником? Не обижу я или я чувствую верующих? Угу. Священником? Да, таким. Потому что некоторые священники, с которыми я общалась перед тем, как идти к вам на интервью, mm -hmm. они сказали противоречивый образ, странный. Нельзя сказать, что в жизни вот такое может быть. Вы знаете, я узнаю много примеров, mm -hmm. когда люди становились священниками вот после таких вещей. Правда, я уже знаю не один. И настоящий. вам священник, к которому вы пошли разрешить? Я пошел, этого? вы знаете, я был на святой горе Афон и я брал благословение у старца Афонского. И вот Афонский старец мне сказал очень правильную вещь. Он сказал, если бы с твоего фильма хоть один человек Зайдет в церковь, ты делаешь благое дело, годную Богу. И благословил меня на эту роль. И сыграв эту роль, у меня было несколько вот таких знаков, знаете, очень интересных. Чудесных, я И считаю. Может, вы хотели им верить? Я считаю. Вы хотели, ну, чтобы я вам это расскажу. Знак. А Давайте подумаем, правда это или нет. Расскажите. Знаки. это. И вот на, на Ватопедском монастыре, на Святой горе Афон, там есть э, монастырь Ватопед. В нем э, икона Всецарица, она достаточно редкая, не так часто у нас в России она бывает в храмах. И вот когда я зашел в храм, в котором я должен был сыграть священника отца Андрея, только зайдя в храм, я слева от алтаря, на том же месте, где она висит, в Атапецком монастыре, mm -hmm. увидел эту икону, сицарицу. Придет туда матушка, которая, ну какая-то женщина, которая была да, да. в храме, сказала: да, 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 это наш батюшка был в отопецком монастыре, и афонские и монахи привез. передали нам эту икону. Да, Понимаете? Мостики, вот один мостик. Да? Да, а потом, какое интересное событие. Я был по приглашению одного православного фонда, я был э, в Ростове-на-Дону, там проходил молодежный форум и встречался с молодежью, с молодыми людьми там, от 20 до 25 лет. И мы очень откровенно друг с другом разговаривали о жизни, о убеждениях, не только о вере, вообще про жизнь. Многие даже не знали, что я играл священника, кто даже вообще не видел моих фильмов. Но как-то через полтора-два часа нам совсем не хотелось расходиться, организатором нам Ну они узнали вас как человека. Ну да, да, и было так интересно. интересно. И мне было интересно с ними, потому что, конечно, я узнавал много нового для себя. И мы прекрасные была беседа, и вдруг стала девушка. Говорит, вы знаете, я хотел вам рассказать одну историю. Я говорю, да, конечно, пожалуйста. Она говорит, вы знаете, мой брат занимался... Очень нехорошими делами. И она это так сказала, что я прямо почувствовал и поверил, mm -hmm. что не боль и, видимо, действительно он занимался ну, очень нехорошими делами. Но, говорит, он посмотрел ваш фильм, после этого он пошел в храм, покрестился и сейчас, говорит, поет в хоре, и mm -hmm. бросил заниматься. Этими гадкими страшными делами. Это хорошая история, правда, ваш священник сказал, даже если один человек. Но знаете, вот сейчас настолько стандарты меняются, и каждый человек трактует для себя добро по-своему. Если раньше это была защита там своей семьи, то сейчас это может быть по-разному. Для вас добро, вот что это такое в нашем разношерстном мире? Вы знаете, как минимум не делать зла другим. Вы знаете, сделать так, постараться сделать так, чтобы ты людям не навредил их э, внутреннему миру, не физически, внутреннему миру душе э, не оскорбило, оскорбить ведь можно вот ну, просто в мелочи и я, к сожалению, грешно происходит, происходит не то что буквально ты человеку говоришь какие-то гадкие слова и обижаешь его, а в мелочи ты даже не думая вдруг ты понимаешь а у него же были определенные проблемы, а ты допустил бестактность. Угу. Конечно, это происходит. Я вдруг чувствую, она затрепетала. И на съемках такие вещи происходят. Ты можешь быть в каком-то настроении, ну, уставший, вот элементарно. И не то что грубо ответить, но как-то так, там, по-моему, ассистенты есть по актерам, многие вещи. И потом становится стыдно. За то, что ты э, человеком не, не оскорбил, но ну, немножко задел. Поэтому постараться понять, что рядом с тобой люди такие же, как и ты. Идти к этому. Я говорю, у каждого раз дорога. Только святые. У них, знаете, у них не было грехов. Да. И у святых тоже. У Господа не было, не было грехов. У святых они тоже были. Только у Господа не было грехов. Да. Спасибо, Егор. А мы сегодня разговаривали с настоящим актером Егором Пазенко. Мне очень приятно, что он не неприхотным, абсолютно живой людиной И интересно, что с властным опытом, с можно брать пример.